Обычные пригородные электрички. К огромному сожалению, на московской железной дороге их становится все меньше, и рано или поздно они полностью уйдут в прошлое, оставшись лишь приятным воспоминанием. Если как следует подумать, на некоторых из них в теплое время года ездить в десятки раз приятнее и интереснее, чем на всяких унылых иволгах. Хоть многие окна изуродованы капитальным ремонтом и нормально их не открыть, но иногда можно встретить электричку, где окна открываются нормально вверх. А если очень повезет, в тамбуре стекла не будет вообще, что в жаркую погоду один сплошной плюс. Вот мы и прокатимся на такой электричке без стекла, наслаждаясь приятным стуком колес, чего никак нельзя сделать в унылом недоразумении напротив. Отправляемся от станции Аминьевская в сторону области. Очаково. Последняя станция данного направления в пределах МКАДа. Была открыта в 1899 году. Имеет две островные платформы. Под МКАДом и почти сразу прибываем к станции Мещерская, которая также была открыта в 1899 году.
Станция Солнечная интересна тем, что с дальней платформы, где стоит Иволга, электричка ходит всего между двумя станциями от Солнечной до Новопеределкина. Переделкина, которая была открыта в 1899 году. На ней и заканчиваем наше небольшое путешествие, особенность которого в плане возможности смотреть из окна не через стекло снижается с каждым годом.